благодаря новейшим технологиям Success Day Night у меня прошла аллергия в форме астмы. Минус 5 килограмм буквально за 2 недели. Ушел гастрит, целлюлит, натоптыши, нормализовался гормональный фон. Самое главное, я забыла, что такое простуда, ангина хроническая. Вот, аллергия у меня буквально была на разные. И на пыль, и на шерсть, и на пух, на полы, на семечки. В общем, это просто находка, очень уникальный состав. Также у моей младшей дочери были приступы буквально полгода, особенно по утрам, какой-то приступ кашля. И я вот начала давать буквально по полстику, младшей и старшей. И приступы кашля прекратились. Это вообще супер. И старшая дочь перестала простывать, и мы весь год не пропускали школу. Поэтому рекомендую всем